Они хуй не горят. Нормально, все загорится. Да ладно! Первые 15 часов тяжело, а потом вообще на самом деле Надо было. О, блядь. Блять. Я на ноге. Мы откатываемся делаем. Это Тихо, сами не сгорите. самое интересное, здесь он сколько бензина налито, блядь. Ну, как пыхнуть с тобой. Ну, здесь ну, Шигр туда кинул, блядь. Горит, блядь, там заполкает нормально. Нет, А вы объясните, со смотрящим Ну, ты пил, что ли? Я уже открываю, а? Дрова? Ну, Давай, все стороны, да. А давай вторую сторону. Подожди, подожди. папа. Вот, вот, тема. Правильно, там нет Ну сейчас, блин. Я морду контролю. Мотенька. А где шаман с бубном? Уже почти получил. Они ничего не стрелят. Порычал. Вон, люди Ребят, стоят опять нормально. костюр на буду сыскать как? Вот порычал сегодня на работах вообще. Сказали, Даже не горит. Зачем этого спика взяли на работу? Мне надо было спик работает.